Сегодня буду менять масло в двигателе. Попробую через щуп основную массу слить насосом. А там что останется уже? Фильтр сниму. Что-то все равно там докапнет. В общем, хочу попробовать, как насосом выкачать там с картера. Ну, как пластик снимать не буду. Все это запечатлевать. Там ничего хитрого. С этой стороны снимаем дуги, пластик. Также с этой стороны дугу сниму, пластик. Отсюда проще к фильтру добираться. Все, прогрел мотик. Пойдет. Все, тут по диаметру трубка подошла как раз в то отверстие, где уровень масла проверяется. Щуп вкручивается, когда. Все, пробую. Ну вот, короче, и все. Вроде все выбрал. Здесь сливной болт. Сливной болт на 17. Я его уже сорвал. Аккуратно. Масло еще может быть не горячее, но такое теплое. Болтик с магнитными вставками. Болт чистый. Никакой шняги там к нему не намагнитилось. Ну, в общем, с мотоцикла через щуп сливать смысла не имеет. Проверил, все понял. Просто надо вот, как всегда, менял через тазик, короче, через чепашку. Поставил, болт слил, этот открутил и сливаешься спокойно. Просто я думал, что большая часть сразу в канистру перельется, чтобы меньше было потом всяких переливаний этих. Ну а так что, все по старинке, гораздо проще и быстрее, без насоса. Попробую от руки. Оба, вроде пошло. Пошло. Первый раз меняю масло, чтобы фильтр открутился от руки. Обычно все это со съемниками происходит. На фильтре пленочка защитная, чтобы уплотнительное кольцо, резиночка вот эта не высыхала. Здесь уже какая-то смазка нанесена. Но я все равно ее промажу тем маслом, какое заливаю. «303-й хифловский
Сейчас буду закручивать. Сейчас фильтр от руки закручу, насколько это возможно. А сейчас еще ключом немного. Съемник туда, короче, не лезет. Неудобно там проводить его. И решил не заморачиваться. От руки затянул. Пойдет. Он и был от руки закручен. Как бы это не критично. Главное, что посильнее закрутить его. Шайбу на сливном болте. Короче, шайбу буду использовать ту же. Она обжата немного, но пойдет. Все, вот так вот хватает. Все, заливаю масло. Масло я лью обыкновенное, автомобильное. 10В40. Так что я не заморачиваюсь с мотомаслами. Главное, чтобы они по классификации подходили. Сейчас залью. На щупе должно быть между нижней и верхней рийской отметкой. Запущу двигатель потом. Масло прогонится и примерно, чуть выше половины должно быть. Я так обычно лью. Льем масло. Залил масло. Сижу, смотрю там по уровню щупа. А мотоцикл стоит неровно, поэтому показания некорректные. Центральной подножки нет, поэтому здесь такие у меня колхозные, вывесы. Запускаю мотоцикл и смотрим на предмет подтеков. Все, лампочка потухла. Подтеков нигде нет, все сухонько, все хорошо, работает чисто, без всяких шумов, без стуков.